терминологии в смысле возможности ее применения в разных отраслях деятельности. Читались узкоспециализированные редакции теории управления. А узкая специализация, она исходила из чего? Из того, что предполагается, что задача об устойчивости в смысле предсказуемости некоторым то задачи вопроса метрологической состоятельности некоторым образом решены, а после этого на выбор предлагается ряд моделей, которые позволяют описывать процесс управления тем или иным явлением и тем или иным объектом соответственно специализации. А что происходит, если человек на основе этого знания оказывается в ситуации, когда не такие, как Если в же, Когда в принципе, модель вышла за... Когда требуется модель, выходящая за пределы работоспособности той модели, на которую он опирается. Все, срыв управления гарантирован. Ну, это понятно, это потому что на управление ставит, а, некомпетентных людей, потому что старых по инженерам, он... Егор, а компетентных людей у